Добрий вечір. В ефірі черговий випуск програми Кудзору. І сьогодні участь у ній бере Наталія Влащенко. Вона шеф-редактор видання Публічні Люди. Вона є ведучою каналу «112» програми Харток і заслужена журналістка України. Зрештою, наша землячка. Вітаю у нашій студії. Не будемо приховувати глядачів, що ми давно знайомі і тому будемо на ти. От Перше запитання, я думаю, буде цікаво нашим глядачам дещо так поринути в історію. 20 років тому, майже 20 чи більше 20 років, ти залишила Житомир, поїхала у Київ. І як склалася твоя доля от ці два десятиліття? Ну, насправді, мені здається, вже все прямо написано про це все, чим я займалась. Но 20 лет назад это было непросто, потому что это были такие годы, которые были вообще тяжелые для всей страны. Сейчас, кстати, сегодняшний момент немножко напоминает то время. И понятно, нигде нельзя было устроиться на работу, понятно, что уже начались финансовые трудности. Но мне повезло, мне повезло, какое-то время проработав, там, я, я помню, что я немножко работала в «Комсомольской правде», немножко в «Культуре жития. життя», я попала в очень большой проект, в газету «Сегодня». Это было самое, на то, на то время, самое крутая газета, у нее был огромный тираж, у нее были большие финансовые возможности, у нее был очень сильный коллектив. Мне, мне просто повезло, и я там была пять лет, я получила э, замечательную школу, а после этого действительно вот просто круто изменила свою жизнь. В какой-то момент, выйдя, э, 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 так сказать, на крыльцо, покидая проект, я сказала, у меня больше не будет начальников. Ну вот, я поняла, что все, больше начальников я не хочу, и я основала свой проект, который называется "Публичные люди", это сейчас большой популярный сайт, и Глянцевый журнал, бумажная версия, то есть проекта а, Публичные люди, которые, собственно, ну, как мне кажется, основная концепция это комментарий в расширенном смысле или в а, суженном смысле. Это что думают публичные люди, которые там политики, uh -huh. а, бизнесмены. А, Режиссери, артисти звісни, всі известные люди, що не думають о том, що происходит на минуту в этой стране, що происходит в мире і так далі. І собственний сайт спеціалізується ну, на канал 112. Мы Ми бачимо, ну ті, хто пізно лягає спати або не спить, то вночі щоденно, майже щоденно йдуть твої передачі в нуль годин. А по суботах і неділях вже в прайм-тайм, о 19.20 ідуть твої розмови, будемо говорити з видатними політиками. Як сталося так, що ти перейшла на канал 112, і ну я буду так говорити, тобі довірили таку відповідальну місію представляти канал? Все ж таки в цей час дуже багато людей. І головне, що ті люди, вони ж не просто там, як кажуть, з вулиці, а які визначають, будемо говорити долю країни, чи не так. Ну, я не знаю, как мне доверили, это нужно спрашивать, и топ-менеджер приглашала меня на канал э, Алексей Семенов, который сейчас вот канал Ньюсвай, он делает, он в свое время был одним, так сказать, из идейных вдохновителей 112-го канала. Э, это, э, я не перешла на 112 канал. Это авторская программа, это как бы параллельная uh -huh. история моей жизни, потому что один из, так сказать, проектов, uh -huh. я еще пишу книжки, например, я еще там чем-то занимаюсь в жизни, у меня еще есть пиар-агентство и так далее. Поэтому это одна из историй моей жизни. Ну, должна сказать, что на этот момент, возможно, даже ну, одна из самых интересных, потому что ну, я увлечена очень проектом, мне он очень нравится. Телевизионное интервью – это особый жанр. Это особый жанр, особенно, когда ты находишься в прямом эфире, потому что ежедневная программа у меня в записи, вот эта лайф-история возле камина, когда мы говорим с разными людьми о том, мы больше говорим о личностях, uh -huh. там, да, о том, как они жили, какой ценой ты платишь за известность а там ценой предательств, ценой там потери чего-то, еще что-то. А в субботу воскресенье, как раз прямой эфир в основном с политиками, и там мы говорим о событиях недели, и это очень интересная ситуация, потому что э, здесь уже э, это такой спарринг, во-первых, это формат хартока, да, когда там... То-то-то, в -то -то. перекладе да. важка розмова, будем вот так да, вот, да, если да, украинскую да. Мова, и вот. это, это очень часто действительно бывает тяжелый разговор, потому что а я задаю непростые вопросы, а этого требует формат, и этого требует, может быть, в сегодняшнее время. Всегда и, и иногда человек выдает даже не то, что он говорит, просто выдает его реакции, его растерянность, его паузы. И за этим бесконечно интересно наблюдать. И есть еще одна история. Украинское телевидение очень много лет, оно было такое очень формализованным. И поэтому, ну скажем, личность на нем всегда это было, это было событие. И когда приходит человек со своим каким-то очень взглядом, со своим а, там, видением всего, и когда это видение, этот взгляд проявляется как лакмусовый лакмус бумага в его поведении, в его манере держаться, в его манере задавать вопросы, даже в его манере шутить, потому что а, традиционно, когда у нас там мало шутили на экране, это, это, ну, это Принимается как что-то новое, и э, мне было страшно приятно, что э, харток начал так быстро развиваться. Вообще, э, ну, я имею в виду рейтинги, доли, то, что называется, может быть, для наших зрителей это не очень интересно, ни о чем не говорит, но по крайней мере количество людей, которые смотрят программу, оно велико. И это и на меня накладывает обязательства определенные. Но я должна сказать, что э, если кто-то и был каким-то таким очень таким ну, паровозом в этой истории. Понятно, что мои коллеги, 112-й очень профессиональный канал с очень профессиональным коллективом, но мне буквально с первых программ начали писать очень много людей. А я писали в інтернет, вличку на Фейсбук, в соціальні сети. і просто по цьому валу кількоству листів, вони мені просто рвали личку. Я поняла, що навіть в 1:00 ранку огромное количество людей з моїх програм дивляться, і вони її ждуть. Добре. От е, зараз ти стала номінантом 20-ї ювілейної, я от зачитаю, загально національної програми Людина року 2015 у номінації Телевізійний журналіст року. От. Е, чи думала ти тоді 20 років тому, що ти станеш заслуженной журналисткой Украины, будет успех, про який ти щойно сказала на канале 112. А, возможно, думала, возможно, не. А, если не думала, я сам даю в То, можливо, ты не ехала до Киева, так? Чем не ставила такую мету? Нет, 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 нет. Конечно, как, как всякий пишущий человек, я хотела известности. Это понятно. Но для меня известность это вообще-то что-то другое. Но для меня известность это количество зрителей, которые смотрят программу. Для меня известность это, ну, например, там, количество людей, которые прочитали книгу, которую мы написали с Гариком Карагудским, которая тоже там выдержала уже два переиздания, да? А вот если много людей вас требуют твой продукт востребован значит как бы все сложилось и все нормально а, ну, звание, наверное, это как бы, я не могу сказать. Вот, я, знаете, звонятся я, я, не, ни, я ряд. не буду, Лень, я не буду там кривляться, ломаться, и да не, мне все равно, мне там наплевать. На самом деле нет, но любому человеку нормальному приятно, там, когда его чем-то награждают. Не важно, вот где он работает, письменником, журналистам, да. журналистом, да. я кажу, другое в... дело, в другое дело, что не нужно фанатить. Вот есть люди, которые там всегда пишут, заслуженные, даже, я не знаю, там, когда подпис, подпись Жеки делают. Я, честно говоря, я не сильно об этом думаю и даже не часто вспоминаю, но получить заслуженного там из рук Ющенко, да, к которому я с большой теплотой до сих пор отношусь и считаю его своим президентом, а, мне было приятно. Но вот номинировали меня там на там, журналиста на... года, да. Ради бога, мне очень приятно. Что потребно, чтобы достигнуть успеха в профессии, в профессии творчей нашей профессии, а, а также ну, в профессии будь який? Знаешь, я не очень люблю преподавательскую работу, хотя мне часто зовут читать лекции, но время от времени, когда уже там на меня сильно начинают прессовать мои друзья, у которых там Дима Раимов, который там у него свободная школа журналистики, Юра Датко, который тоже у него своя школа, я читаю лекции. И во время лекций этих меня вот молодые студенты часто спрашивают, а что вот, вот что но... я, я им всегда говорю одну вещь, и мне кажется, что кто хочет заниматься творческими профессиями, не только журналистикой, это стоит понимать с самого начала, прежде чем туда заходить. Эта профессия, творческая профессия очень жестокая Можно быть средним бухгалтером, можно быть средним водителем И прожить нормальную жизнь, тебя будут люди уважать и так далее Но если ты средний журналист, средний музыкант, средний артист, еще что-то среднее Твоя жизнь просто упадет под колеса там, судьбы Ты вечно будешь комплексовать, ты вечно будешь там, думать, что почему вот одним все, другим ничего Поэтому нужно две вещи, нужно талант без таланта все равно ничего не получится. Когда кто-то думает, что можно так перескочить, и если у тебя нет дара, там, с помощью связи или еще uh -huh, чего-то, uh -huh. или там какой-то особой нахрапистости, ерунда. Все равно, как бы, вот этот уровень бездарности, он так или иначе будет считываться людьми, которые потребляют этот продукт, которые читают твои статьи или которые смотрят твою программу. Все равно людей в больших количествах обмануть нельзя. Это первое. И второе, конечно, много работы. Много роботи, тому що я знала дуже багато талантливих людей, які э, там сошли на тому, що вони не хотіли роботи, тільки кані хотіли просто вот на, на хапок, да якби как бы взяти це все. Угу. а так не вийде добре. Ну тобі доводиться щоденно спілкуватися з відомими політиками, з відомими будемо громадськими діячами нашої країни. Які риси у них які їх об'єднують, і можливо, чим вони ну занадто сильно відрізняються один від одного. Что их объединяет? Что дает им возможность быть тем, кем они есть? Если говорить в целом, в общем, да, а если говорить вообще вот, а, ну, в целом, публичные люди там во всем мире, да, люди успешные, и в том числе и украинские, их объединяет одно, конечно, они все очень амбициозны, они все хотят, там, денег, славы, успеха, известности и так далее. Поэтому вот эта амбициозность как бы является двигателем. Они все очень разные по интеллектуальному уровню, но я хочу сказать, что э, не нужно обольщаться и думать, что вот ты такой дебил, а уже миллионер Ух. или там стал миллионером. Нет, люди, которые добились успеха, они по определению дебилами не бывают. У них бывают разные нравственные качества, у них бывают там раз, ну, разные там качества там Профессия, уровня морали, это. там еще что-то такое. Но э эти люди, а у них есть некие, так сказать, черты, которые позволяют им добиться успеха умение оказаться в нужном месте, умение поставить на то что нужно, умение рискнуть, умение добиться того, чего нужно в нужный момент в данное время. это как бы это, ну, такие качества, ну, которые бывают напарисиччные, ну, то что называется не у каждого uh -huh. человека. это с одной стороны, с другой стороны есть как, украинская элита и ее отдельные черты. Да? она находится в стадии формирования, потому что как таковой элиты еще нет. Неважно, профессиональная элита разрушена, ну, э, социальная элита разрушена, советская э, номенклатура, то, что называлось у нас элита, она умерла. Ее больше нет, а новая украинская элита, она только находится в стадии формирования. Поэтому отсюда, конечно, какие-то определенные а, особенности тех людей, которые мы здесь называем публичными. Их там, а, сейчас уже это, конечно, не модно, и сейчас, я думаю, это будет сходить на нет, но очень много лет было показное стремление к роскоши, угу. а, там, а, постоянно наблюдение, у кого там часы дороже, у кого машина круче и так далее, и так далее. Сегодня это все, я думаю, будет очень изрядно а, там, подвергаться какому-то аудиту, потому что… Ну сегодня я бы так сказала, больше в моде настоящий там общественный гражданский успех. А вот все эти так сказать побрякушки, квартиры, дома сегодня даже прячутся, потому что всегда возникает вопрос: а за какие деньги он это заработал? Поэтому ну это все подвергается очень большому изменению и сегодня находится в стадии формирования. Э, Доброе. Но ну, та э, великая килькость этих людей, яка прошла через передачу, через программу, э, кто из них найбільше запам'ятал? запам'ятався декілька прикладів і чому? І чому вони запам'яталися? Оце головне. Ну, а політична еліта, я, в основному, люди, які мені запомнилися, які викликають там велике уваження, і які, а це могли бути люди з різних совершенно областей, але серед них мало, надо сказати, політиків. немного политиков, которые ну, ну, производят такое колоссальное впечатление. Очень много в украинской политике и было, и есть людей случайных, к сожалению. Но есть люди, которые по-настоящему запоминаются, которые там производят э, очень большое впечатление. Конечно, такие люди, там, я не знаю, как Забушка, как Андрухович, как а, там, известный доктор Комаровский, который уже не только доктор, но и общественный деятель. Как, ну, я не знаю, там э, есть наши прекрасные олимпийские чемпионы, которые, люди, которые поражают своим мужеством, особенно паралимпийские Uh -huh. чемпионы есть такие удивительные а там скажем люди как там сергей жадан как, Но а, да, Саша Кабанов. Да? Ну, понимаете, элита это же не только люди, которые заработали много денег. И каких показывают еще дня по даже И даже не столько, сколько люди, потому что это просто богатые люди. А элита это люди, которые сегодня формируют для общества смыслы какие-то. И как раз, мне кажется, и творческие люди, и люди, которые а, занимаются сегодня изменением в стране, а, и которые влияют на общество, это и есть, наверное, новая украинская угу. элита. Доброе. А какую характеристику ты бы дала от сегодняшней ситуации? в стране, не только в политическом смысле, а вообще, когда мы живем, какой час? Мы живем во время становления новой украинской государственности. Вообще, э, мне кажется, что нам повезло, несмотря на все эти нагоразды, экономические еще какие-то, я всегда своим друзьям, там, которые там, пытаются начинать жаловаться, или еще что-то говорю, ребят, нам очень повезло, потому что мы э, старая эпоха она уходит, почему она уходит в глобальном смысле, не только в украинском смысле, во всем мире если вы заметили очень многое меняется, меняется уровень коммуникации, приходит заходит наступает время тократии, людей, которые еще там, через пять лет, если вы уже увидели, то самые богатые люди там, в первой двадцатке – это уже те люди, которые занимаются IT, да, такие как Марк Цукерберг. И, естественно, это, эта ситуация будет только усиливаться. Кто будет владеть а, средствами коммуникации, тот будет владеть миром. Не химическими заводами, не а, там, а, возможностью производить бензин или добывать нефть, а именно вот это вот будут самые могущественные люди. И, конечно же, мир глобализуется очень серьезно. Поэтому Поэтому вот есть такие глобальные изменения и изменения ценностей, связанные с этим. Да? Нет, допустим, не национальное государство, а корпорации, да, возможно, через 20 лет будут расти. Это с одной стороны. С другой стороны, Украина, Украина, страна интереснейшая, но у нее никогда не было своей государственности. Сегодня, после развала Советского Союза, Советский Союз распался на самом деле не в 1991 году, он распался на Евромайдане. Вот настоящий де-факто распад Советского Союза, вот это вот, так сказать, пуповины разрывание, разрыв с Россией, со всеми остальными, и формирование отдельной страны Украины произошло именно после событий на Майдане. И, и К сожалению, закони общественного развития таковы, що за це приходится платити кров'ю. Наверное, когда спрашивают, могло ли бути по-другому, я думаю, що на по-другому бути не могло. Угу. Ну от э, всі ми відчуваємо кризу зараз, ну, не тільки там матеріальну кризу, але й кризу політичну кризу в державі. Що потрібно для того, аби виправити ситуацію? Від кого це залежить? І чи залежить це від кожного з нас? Мне кажется, две вещи. Во-первых, первую вы сами назвали. Я, я, всегда говорю, если, если ты хочешь изменить свою жизнь, ты барин не приедет и барин не рассудит. И никто не даст нам избавления. Это сто процентов. Поэтому, если ты хочешь изменить свою жизнь, вот свою, вот просто сядь и напиши на бумаге, что ты должен для этого сделать конкретно. Там, я не знаю, свой крошечный бизнес. Я в самые тяжелые времена всегда можно найти для себя тему и формат, когда человек просто не будет голодать, будет что-то делать для своей семьи и так далее. Второе. Надо, наконец, понять, что наша жизнь не заканчивается дверями нашей квартиры. Я всегда вот смотрю, знаете, там, почему мы смотрим в сторону Европы, в сторону Запада? они считают, что экстерьер – это тоже часть их жизни, в глобальном смысле экстерьер. То, как выглядит их двор, то, как выглядят их подъезды, то, как заасфальтированы асфальтирные э, их улицы. И они принимают в этом совершенно, так сказать, огромное участие. Мы сами должны просто навести порядок в наших домах. И не только за дверью, но и в наших подъездах, в наших дворах, в наших взаимоотношениях с властью. И тут я хочу сказать вторая, вторая очень важная опция – это наше взаимоотношение с властью. Мы должны перестать выбирать сердцем или тем местом на котором сидим мы должны начинать выбирать вообще интеллектом умом то есть реально не выбирать потому что он хорошенький или потому что он очень эмоционально говорит по телевизору а здесь разобраться а что написано в политической программе и б а что ты чек сделал за все эти годы потому что он же прыгал из партии в партию биография у него уже есть знаете, там черного кабеля не отмоешь до бела, то что называется. Если у этого человека есть определенный уже политический, политический бэкграунд, в котором в прошлом он ничего не сделал, не надо на это рассчитывать. Не надо, значит, ничего не будет. Поэтому включать мозги, думать о своей жизни, так сказать, принимать отдельные решения. И понимать, что не все, что говорится по телевизору, это обязательно правда. Угу. Думать самостоятельно, самостоятельное мышление – это основа вообще демократии. Почему в средние века в монастырях прятали от народа книги? Потому что знание – это сила. Больше читать, больше думать, больше сравнивать, больше ездить, возможно. Ну, потому что есть какие-то же сейчас очень такие бюджетные возможности ездить. Лучше не купить себе там лишние туфли или лишние там еще что-то такое. Лучше поехать и посмотреть, а что вообще происходит в мире? Да, там в какой-то очень дешевой гостинице поселиться или еще где-то. Я посміть, що пройшов в Польщі, що происходит в Чехії, що происходит ще в інших странах. І уверяю вас, виводи підуть сідаючи правильні. Завершальні слова я не знаю, ти, мабуть, вже так і 20 років не була на Житомирському телебаченні ефірі, я не пам'ятаю на останні. І не спілкувалася безпосередньо з жителями нашої області. З якими словами ти б хотіла до них звернутися? Можливо, ну в контексті про те, що ми щойно говорили, а можливо, щось іще додатково. А мені мені от прямо або в камеру смотреть? Куди в камеру? Друзья мои, друзья мои, я никогда не забываю, что родилась в этом городе. Я его люблю, я его помню разным. Помню таким, каким он был в 90-е, когда мы ходили в школу. Помню, а когда я уже уехала и приезжала сюда к родителям, и видела, как он меняется. К сожалению, не всегда в лучшую сторону он менялся. Но что я вам хочу сказать. Город с колоссальной историей, город с колоссальной энергетикой с тысячелетней. Поэтому мне очень хочется, я всегда всем своим друзьям говорю, я родилась в Житомире, это был такой потрясающий, зеленый, красивый, прекрасный город, в котором там жили музыканты, врачи, там учителя и так далее. Город ну, интеллигенции настоящий. Поэтому я убеждена, что он таким и останется, и а будет ли так, зависит только от нас с вами. Так что всем здоровья, Веры в себя и обязательно верить в то, что завтра будет точно таким, каким мы захотим. Я эту фразу часто говорю, и я повторю это для вас. Захотите, все будет прекрасно. Удачи. И на завершение я хочу, чтобы ты сказала те слова, какие ты говоришь на завершение программы Харток, если можно. Для наших... Берегите себя, берегите тех, Наталія Наталья Влаченко была сьогодні в гостях у нашей программе. Дякую, шановні товарищи, що дивилися. До нових встреч. Нехай щастить, До побачення.